Болезни мы узнали впервые в августе прошлого года. На сегодняшний день я прохожу химиотерапию. В моем случае в рак четвертая стадия, рак желудка четвертой стадии. Это только терапия в виде химиотерапии, иммунотерапии. То есть, получается, нам предложили наиболее эффективный вариант сейчас лечения, но он к сожалению, имеет свои недостатки, он очень дорогостоящий. И в этом как бы у нас и заключается проблема, что нам, нашей семье, тяжело потянуть эту ношу, поэтому мы вынуждены обращаться к людям опять-таки за помощью, для того, чтобы был шанс на жизнь, для того, чтобы у детей была мама. Перш за все висловлюю слава вдячності за ту підтримку, яку Ви надаєте. Підтримку морально, психологічну, фінансову, з своїми зверненнями до Господа Бога. Моя дружина для мене це найголовніше, це пріоритет мого життя. Вона надійна тил, надійна опора, яка тримає на собі всю родину в той час, поки я захищаю інтереси батьківщини. Моє завдання перш за все відновити мій тил та опору, мою улюблену, хану дружину. Прошу вашей, знов такой поддержки, разум мы сможем поставить ее на ноги, вылечить и тогда я вернусь в полной мере до решения вопросов обеспечения борьбы за нашей митрешины. В Украине очень много людей, которые отозвались и только столкнувшись с этой проблемой, я узнала насколько люди отзывчивы в нашей стране. Эта поддержка помогает мне держаться на плаву Спасибо вам и будьте, пожалуйста, со мной на связи. Общайтесь. Я буду, я буду с вами. Я буду информировать вас о своем состоянии. Спасибо.